Все-таки я идеолог того, что многие вопросы могут быть разрешены до того, как они еще возникнут. Для этого нужно обратиться за консультацией к юристу, к адвокату, и он в той или иной ситуации, ну если этот человек действительно любит свою работу и знает, что он говорит, может дать риски, которые связаны с той или иной ситуацией. То есть. Что можно, что можно выиграть, что можно потерять. В той ситуации, которая есть сейчас, уже, конечно, сложно махать после этой драки кулаками, но тем не менее, унаследовать можно только то, что принадлежало наследодателю. Из того, что сказали, я понимаю, что на момент смерти этой женщины она не являлась собственником этой квартиры. Поэтому были ли они членами семьи, либо не были с точки зрения законодательства, никакого значения... Не, не поняли, кто не являлся собственником э, Квартира... Э -э, ли... Я, Я как квартира как была Она не приватизирована, и поэтому она попала... И поэтому она, попала в общий фонд и была передана ну, якобы по очереди этому работнику. Секундочку, вы немножко сдвинули акценты. Психиатрический больной неадекватный, является недеездатным, он не может приватизировать. Вместо а а а место место нее не может сделать Опекун. В данном случае Светлана Опекун обратился в это, с государственные органы для того, чтобы приватизировать эту квартиру На при, жизни. при жизни. Опек... При да. жизни. И ей отказали это сделать. Ну, все. Это было обжаловано. Вот это Отказ. и надо было обжаловать. Тобто, приватизувати квартиру нужно було. Ви капікуни мілі право звернутися да. в органи приватизацію. Жаль, фіксація предоставить... відмови да. від приватизації юридично з боку соломицьких колег. Побачив, не було. Вони не це фіксували про те, що ми відмовляємо вам. Да. Приватизации. А, приватизации на опекуна. Всего этот факт, мог бы будет сегодня решальным с точки зрения да, Я союза. Сказали... А я касательно требования о том, что вы от чего то там отказываетесь, ну опять же таки, взяли бы паузу, пошли бы к юристу, он бы да. сказал, соглашайтесь, отличные условия, потому что такой отказ, он является ну, никчемным, Ничего, по сути. Да. Поэтому проблема в том, что люди должны ну, как бы интересоваться своими правами хоть немножечко. А можно вы это